Сзади не подходи. Я думаю, что мы не допустим таких негодяев во власть. Они не должны там быть. Просто люди, люди поднимут, я думаю, еще раз. Еще раз покажут тем, которые не хотят понимать, что время их уже давным давно учло. Которые не понимают, что они давно уже политические мертвецы не могут. остановлю. Вы видите, что люди собрались для того, чтобы им подарить. А, а то, что представлены говорят, что это не по-европейски. А скажите, а воровать людей по-европейски миллионы, а успевать по-европейски, а достилывать по-европейски, а крышевать по-европейски, а подделывать документы. Это все по-европейски. Поэтому я думаю, что мы остановим все-таки эту танк. Это настоящий герой Виталий Чайников. Я думаю, что много героев, вот один из них Александр Мишуров. Сейчас можно почувствовать, что народная иллюстрация, каково покидание, каково европейский, как скажет министр Романов, как скажет евросоюзник.